Ранок 30 вересня ознаменувався для Слов'янська початком безстрокового пікету. Біля адмінбудівлі зібралися громадські активісти, готові проводити люстрацію хоч для усього виконкому. Для початку обмежились трьома прізвищами Лях, Радченко, Придворов. Для чого ви сьогодні зібрали здесь возле спалку? Ми будемо дивитися на депутатиків. дивитися, що вони будуть нам говорити, а ми будемо їм говорити. У нас є що сказати. Їм. Они знают, что они нам ответят еще. Какие Но... претензии у вас Краченко конкретно? Ну, дело в том, сейчас не будем обсуждать эту тему. Дело... Тема та что первая сейчас, почему на час перевели сессию? С девяти на час. О, де-факт. Я в 70-м году закончил строительное училище. Вот этими руками я построил. Нет, не я только строил, конечно. Люди строили, и я чистыми своими руками, юношками тата еще, построил вот это здание. Ну а сейчас, как вы понимаете, эти мои руки труды сделали для того, чтобы здесь собралось все нечистое не не, не и все. И делали пакости украинскому народу. А мы хотим его почистить. Кого сегодня приготовили вот эти баки? Ну, баки приготовили придворово он же ярый же регионал. И даже говорил, когда принимал этот самый, он говорил, что я выйду с партии регионов, если мне разрешат. Понимаете, если ему разрешат. А то, что требует громада, я тоже член громадской организации и этот самый член иллюстрационной комиссии. Поэтому будем смотреть. Вчера на заседании исполкома были бурные обсуждения того, кто сможет войти в состав депутатов городского совета. Я правильно общем, понимаю? Ну, не, но ну я в общем понимаю, как наших народных депутатов городского разлива. Если они такие патриоты города Славянска, там еще довольно молодые ребята, пусть идут и защищают родину, военкомат рядом. Почему держится за власть? Кого вы Корректор. считаете из общественности необходимо ввести в депутатский корпус? Ну как представителей общественности, ну от общественности. Есть какие-то не... конкретные ну, конечно, фамилии? Конечно, есть у нас люди свои, все мы можем, пожалуйста, мы можем рекомендовать и все, а так, ну отдавать им на откуп все это, конечно, нельзя ни в коем случае. Потому что мы получим ту же картину, которая была уже и которая нас не устраивает и доверие к нашим депутатам. Ну вот они себя показали. Они, по сути дела, помощники или как? Пособники сепаратистов. Да, это есть уголовная статья. Но пока еще она не применяется. К ним. То есть прям планируете их в урны отправлять? Да, вот это их самое лучшее место. Вот для них уже поставили. Акция наша такая безвременная. Пока в, в городе не будет наведен полностью порядок, пока, пока вот эта самая большая урна, вот она большая вот здесь, пока мы ее не очистим вот эту урну, пока вот здесь будет настоящий исполком, где будут представители общественности, настоящие представители общественности, когда будут они отображать то, что хочет общественность. А мы хотим мы мира, мы не хотим, чтобы... Мы хотим смыть позор с нашего города, до которого вот они и довели. Кого предлагали вы для входа в депутатский корпус? Ну, у нас есть несколько кандидатур. Вы знаете, у нас есть несколько кандидатур, и мы их обговаривали с Придворовым. Дали ему список кандидатур. Я сейчас повторять их всех не буду. Там у нас в Славянск, очень много достойных людей. Очень много достойных людей. И вы знаете, сейчас перечислять это целая передача, отдельная передача должна быть. Где они находят вот этих котов в мешке? И, вы знаете, вот люди пришли, просто не знают, что это за люди. А какие претензии у вас к тем вопросы? людям, которые которые здесь, вот, чьи фамилии написаны? Ну, я не знаю. На Украине, кажется, просто зарадники. Они зарадники. Они, вы знаете, они как-то так, даже хотели перекрыть. Ну, их же видно. Мы знаем ситуацию из середины. Досье на каждого из нас, что у нас вот не тут не нам, да, нам, нам не нужно тут что-то придумывать. Мы всех их знаем. І не перший рік, знаємо. Вони від тіля не вилазять, Для них це образ життя, О, Там сидіть оці й мусорки. От І оце ми хочемо чистить їх. Оце, оце їхнє таксі. Будь ласка, за півгодини з 8.30 біля виконкому зібралося близько трьох десятків людей. Автівки з національною символікою припаркувались навпроти входу. З гучномовця відвідувачам та співробітникам виконкому повідомляли, що сьогодні установа не працює. Яким чином розвиватиметься ситуація далі? Будемо слідкувати.